Еще раз всех приветствую. Понятно, что сейчас все в минусе, я записывал уже несколько видео прошлых. Я просто хотел записать вам еще одно видео и разобрать разные минуса, 32%, 26%, где у кого как повезло, да. Есть в основном криптовалюты, как вы видите, упали на большие проценты, тут даже 19%, что-то уже выросло, 16%. Я вам хотел показать на примере вот этих криптовалют, как все-таки растут растут или падают криптовалюты и как они зависят от биткоина. Мы здесь нажимаем плюсик, добавить ценовую шкалу, и у нас появляется вот график отдельный биткоина. И смотрите, вот эти все движения биткоина вверх или вниз и, за собой тянут и другие криптовалюты. То есть если биткоин идет вверх, большинство криптовалют также начинает расти. Понятно, что есть моменты, когда пампят сами криптовалюты, альткоины, и тогда они в разрез идут биткоину, но тем не менее, вот мы видим там, про ОМК мы рассказывали другую ситуацию, почему так получилось, но тем не менее, вот я хочу вам показать, это у нас 4 часа, все-таки, чтобы вы понимали, что анализировать биткоин нужно, очень важно и нужно. Зайдем на 1 минуту, вот вы видите, здесь волатильность биткоина, волатильность омга, вот. Оно в копию, практически копия в копию идет в разрез с биткоином. Видите, да? Биткоин упал, омк упал, и биткоин падает там. Если омк упал на 26, то биткоин, возможно, в этот период упал просто на там, 8-10%. Так, смотрим дальше. Какой у нас есть, какая у нас есть еще криптовалюта. Ну, возьмем Sand, который вырос на 10 тысяч процентов за год и за 21 день упал за один день упал на 20%. И мы видим то же самое, это минутный таймфрейм, то же самый пролив биткоина и криптовалюты Sand. Я тогда показывал, что за несколько 37%. Вот я включил специально биткоин. Возьмем 4 часа. Вот. И вот разрез, волатильность биткоина с 3 декабря, то есть 16 часов, видите, 27%. И это у нас 0,7. Это у нас вот 0,7. И 42, видите, да? Биткоин 27, Sand 42. Смотрим дальше. Какую мы криптовалюту возьмем еще? Ну, давайте SUS. Тоже выросла на 737 за год. За день минус 24%. Торгуется на Binance. Вот у нас 4 часа. Сразу смотрим 7 часов. Правильно? 3-4 декабря 7 часов. 4 декабря вот 7 часов. Это вот здесь вот. Упало на 32%. И уже восстановилась, как и биткоин. То же самое, смотрите. Биткоин растет, криптовалюта SUS растет. Здесь тоже в разрезе таймфрейма 4 часа тут и были такие импульсы вверх. Но это значит тоже, что биткоин растет и можно криптовалюты какие-то пампить. Биткоин падает, здесь у нас идет падение с этого времени. У криптовалюты SUS, конечно же, своя волатильность. Вот, 12% минус. Можем потом посмотреть, конечно, и биткоин, но вы поняли, что альткоины падают быстрее и больше, чем сам биткоин. Посмотрим еще
Вот КОС сейчас 533% за год, 54% за день. Вот ее торгуется на Binance, да. Ее хорошо пампят. Перетекли деньги со 2 декабря, вот несколько дней, тоже пампят 214%. Вы видели несколько других криптовалют, которые тоже пампили. Вот, возьмем 1 час. То есть вот момент, когда биткоин пошел вниз, вот момент, когда биткоин пошел вниз, как раз эту крипту начали пампить на 165%. И потом она сейчас скорректировалась на 62%. Все равно, да, в любом случае, даже если его быстро пропампили, криптовалюта пошла вниз. Возьмем 4 часа. Это у нас опять 7 утра. Где у нас? Вот 7 утра. Вот. Если быть точнее. И криптовалюта упала на 56%. Все равно. 27%, 56%. Давайте смотреть дальше. TXC, который за год вырос на 725%, за день на 40%, за час 13%. Возьмем его, посмотрим. Торгуется не только на Binance, я ее, по-моему, показывал в прошлом видео. Вот он рассказывал про нисходящие каналы, и вот как раз он пробивает этот нисходящий канал. Тогда смотрим за отработкой уровней, где были скопления покупок и продаж. Возможно, он здесь может остановиться. Так, и что у нас по биткоину? Биткоин пошел вниз в вот 7 часов. Вот 4 часа возьмем. Это у нас опять-таки 4 декабря. Подождите. 3, наверное, декабря, правильно? 4. Давайте еще раз. Да, 3 декабря, 15:00. Немножечко неправильно. Ну, смысл не теряется. 3 декабря, вот 15:00. Коррекция 57%. Я даже отрезок меньше брал тогда, но неважно. Здесь у нас своя волатильность этой криптовалюты, понятно. Вот у нас рост биткоина, рост криптовалюты KTXC или CTXC 4%. Что у нас дальше есть? Очень много, в любые возьми криптовалюты, они все идут за биткоином. Все красное. Так, давайте возьмем Акро. Четыре часа. Тоже волатильность. Все. Падение биткоина. Будем рассматривать это. Падение биткоина, падение Акро. Вот, 15 часов. Как раз 44%. Видите, да? Третье. 15 часов. 44%. Вот как раз оно на другой. Вот здесь показывается, где у нас таймфрейм, да. Далее смотрим HTZ или XTZ. Сейчас буду говорить. Ты неправильно произносишь. То же самое, видите. Да, вот оно. 39,85%. LRK или LRC, BTC. Так, то же самое. Вот возьмем 38,8% падение. То же самое происходит с этой криптовалютой. Получается, что в итоге, чтобы опрокинуть весь рынок,
Просто нужно прокинуть биткоин и все. Dent. Но прокинуть биткоин только можно, обладая очень большими деньгами. Вот отсюда 43%. То же самое, видите, Dent. Какой-то пундикс. Все прогорели, кто не ставил стопы. 40%. Давайте ИЦП посмотрим. То же самое, видите? Вот 15 часов. Оп, 42%. ИОСТ. Раз. Я не знаю, может, понятно, что благодаря нашему каналу или вообще, в принципе, благодаря тому, что вы разбираете постоянно рынки, и вы понимаете, что от биткоина зависит весь рынок криптовалют, и вы понимаете, что если криптовалюта биткоин упадет, и упадут другие криптовалюты, но в таком случае вы молодец. А есть люди, которые вообще не понимают, что происходит, они проснулись, новички особенно, проснулись и думают, что произошло, все, криптовалюте конец, мне мама говорила не влазить в эту, не влазить в Форекс. Так. 39,86% UFE. C98. Просто бери все. Вот, 15.00. 40% минус, видите. Больше, намного больше падает. Вот SFP. Тоже кто-то когда-то говорил. SFP сейчас будет расти. Третье число. Больше 33%, но он корректировался, начал корректироваться еще раньше. Давайте доги посмотрим. И доги пострадала. 38%. Давайте шип, всеми любимые, обсуждают. Шип по $1, я помню. Ничего не понимая, говорили. Вот, третье число, 34%. Давайте вот просто иронию покажу вам. Вот оно. Сейчас шип будет $1. Вот он будет 66,6%. Смотрите, как четенько прям. 66,6%. 37 дней падения шип. Красота. Кейк. Хорошая валюта. Но 3. Да, кстати. Упало даже меньше, чем биткоин. Но если посмотреть, копнуть еще глубже, то упала она очень сильно. Очень сильно. На 77%. Давайте дальше. РСР. Смотрим 4 часа. Вот наше. Да, вот оно. Время. Где оно? Вот. Тоже 43%. 43% также ведет за биткоином. ААВ. То же самое. 35%. ЦРВ. Также. Где у нас? Вот оно. Нет. Вот. Вот.
Не вижу. Вот, 42%. Так, тут Didux. Тоже все 47% падения. Океан. Минус. Где у нас третье? Вот это. Оп. Минус 42%. Тоже видите падение тогда, когда и падение биткоина. Так все абсолютно, какие не бери криптовалюты. Кстати, вот биткоин на 148% вырос. Понятно, почему вы не любите торговать на биткоине. Потому что за год 48 эта криптовалюта дала. А вот, допустим, Санд 11 тысяч. Кокос 500. 700. То есть вы все охотники за процентами. Ну, не все, хорошо будем говорить. Большинство людей, которые хотят заработать большие деньги на проценте, ничего не делая. Алпаца, да, говорил когда-то про эту криптовалюту. Есть потенциал, кстати, в рост. Ну и тоже она упала на еще 26%. Маск. И что вам в этой связи делать? Я вам говорил в прошлых видео, посмотрите, что, как делать, как выйти с минуса. Советы дал. Посмотрите, потому что это, я считаю, полезная вам информация. О, как тоже упала криптовалюта сильно. Вы в этом можете выжить, если вы будете на споте, это раз. Второе, если вы будете на фьючерсах с маленьким плечом, это два. И не с большой маржой. Но, опять-таки, если 1x и большая маржа, у вас будет минус, но вас не вынесет. Дар. Все абсолютно идет за биткоином. И падает в несколько раз больше, чем биткоин. ТФЛ. Просто минус 35%. Есть криптовалюты, которые можно шортить. Есть криптовалюты, которые на споте, и их нельзя шортить. Может шортить можно в других биржах. Но я вам так скажу, что понятно, что когда идет больше нисходящий канал, и сейчас все обрушится, 33%, то понятное дело, что опасно лонговать, но в лонг вы можете заработать больше, но если будете соблюдать риски. ДГБ. То есть все криптовалюты упали в этот момент, когда упал биткоин. И смотрите, вот вам как бы доказательства воочию. CHR. Можно ничего не выдумывать, и поэтому нужно начинать разбираться в графиках, как их строить, где поддержки. И если вдруг пробивать поддержка, лучше закрыть. Есть ложные пробои, естественно. Есть разные нюансы, но когда у вас больше плюсовых сделок, чем минусовых, и вы соблюдаете риски, да, у вас будет минуса. Когда вы будете торговать, у вас будут в любом случае минуса, и вы не понимаете, какие минуса у топовых трейдеров. Когда у них есть 1 миллион ордер на фьючерсах там в 1x или там, ну да, примерно там, да, 1x, 2x.
они могут пересидеть какой-то процент с минусом, вот минус 77%. Они могут пересидеть с минусом, но они понимают, что делают, потому что на такие деньги заходить никто не собирается. Ну а есть такие, кто заходит на большие суммы с большим плечом для того, чтобы заработать, и сливают деньги. Вот, кстати, Storage когда-то делал поддержку, уровень поддержки этой криптовалюты. Смотрите, пришли 40%. Так, в принципе, везде. В принципе, так везде. И я думаю, что можно будет сделать вообще как правильно сказать, название видео со всеми криптовалютами, чтобы вы понимали, что все криптовалюты, они упали из-за биткоина. А минус у вас из-за того, что вы не закрылись стопом, и вас ночью ликвиднуло. Обычно, да, ночью происходят такие приколы с криптовалютами. Обычно ночью. Ну, то, наверное, и рассчитывает. Видите? 39%. Ну, что ж. Спасибо, что смотрите наш канал. Я буду закругляться. Удачной всем торговли. И не забывайте подписываться на канал, ставить лайк и заходить нам в телеграм-группу. Там очень много интересной, полезной информации в открытом доступе. И также есть закрытая группа с очень минимальной оплатой, в которой вы можете прийти и тоже получить информацию по нашей торговле, как мы торгуем, соблюдаем ли мы риски, и посмотреть торговлю трейдера. Понятно, что и у них есть, когда они показывают рискованные сделки, у них есть минуса, и они об этом говорят, чтобы вы не допускали в будущем таких же ошибок. Всем спасибо за просмотр, всем пока.